Хореография это не сбывшаяся моя мечта. Я очень крутой. Мы маленькие, но талант у нас большой. <сélок> <сélок> Артистка от кончиков пальцев до кончиков волос. Что Это было? Ты двигаешься круче, чем половина украинского шоу-бизнеса. Меня зовут Сережа, мне 12 лет. Ой, как круто! Слышу музыку, просто завожусь. У него такой высокий уровень в своем стиле, что я могу поучиться чему-то. Первый стиль, который я начала осваивать, это был хип-хоп. С пятого класса я уже начала ну, танцевать контемп. Я эти два стиля совмещал. Это, конечно, было странно, но круто смотрелось. Ты, вот мне очень понравились вот эти фишки твои, вот эти все. Да, это очень круто. Может быть, в этом моей жимка. Уровень детей такой сумасшедший высокий. Они творят невероятные вещи. Ты будешь танцевать, наверное, хип-хоп? Нет, крамп. И что такое крамп? Это... Ты меня очень поразил, ты очень крутой. Мене звати Даша, мені 9 років. Коли я виросту, я буду великою танцівщицею. Я в себе вірю. Ти невіроятне. Ти дуже современна. Круто двигаєшся. Меня зовут Даша. Я приїхала з города Харків. Два раза становилась чемпионкой мира по хаосу. Да ты что? Да. Ну ничего себе. Восемь лет я стала чемпионкой мира в Венгрии. Через год я поехала в Хорватию. Там тоже стала чемпионкой мира по хаосу. Они очень круто справились, они уже профессионалы. Да. Выделить кого-то очень сложно. Вы все, правда, талантливы, но по правилам шоу я могу дальше взять с собой только троих. Дашь, ты в моей команде. Готовься. Я пришла сюда на проект, чтобы поделиться с вами своей усмешкой. Сергей, ты идешь дальше. Спасибо. Танец для меня это моя жизнь. Да. Дальше со мной пойдет только один человек, и это ты, Даша. Спасибо вам большое. Я смогу доказать всем, что я хороший танцор, что я могу танцевать не только один хип-хоп. Да! Кого выбирать дальше? Я понятия не имею. Дай бог жюри сил и терпения, потому что у меня безумно сильные танцоры в команде. Ура! Зустречайте танцевники! Даша, Сергій, Дар'я. Ваші боргливі овації! Ну що, мої маленькі танцюристи? Готові демонструвати свої таланти? Даша, ти перша. П'ять. А ми хвалеча, ходімо. Даша у нас дуже сильна. Дуже. Давай! А сейчас час Сергею показать, что он умеет. Давай. Боже, у меня самая лучшая команда, вы понимаете? У меня самая лучшая команда. Даша, сцена твоя. Давай, рукав. все. Вас трех потребно сделать пару, а вы все такие разные такие талановые. Очень серьезная подготовка у ребят. Даша у нас, которая танцевала в современном направлении, да? Хип-хоп хаус. Перспектива в тебе, конечно, невероятная. Ты такая успешная танцовщица. Почему ты решила на это шоу прийти? Потому что я хотела увидеть новых соперников и всем людям на свете показать, что я хороший танцор и могу победить не одних и тех же соперников, но могу победить и остальных. И очень хочу вам троим понравиться. Достойно вид повесить. Класс. Круто. Даша серьезная Круто. такая. Сергей, ты настолько был лаконичен, настолько ты был гармоничен вообще в том, что ты делал. Ты не просто танцор, ты, ты артист. Дар'я, ти ні капельки нікому не уступала по своїй підготовці і взагалі по тому, як ти как як танцевала. танцювала. Умниця. Даша, посмішка на обличчі. Ну, мені хотілося, щоб цей танець ніколи не закінчувався. Зараз дивлюсь на тебе і пишаюся. Дякую. Хіп-хоп. Я не знаюся на тонкощах хіп хопа знаю, що це повинно качати чи не качати. Мене качало. Она... Ну а Сережа Отправил на пенсию Влада Яму Не будем вспоминать Я дивлюсь, я глядач И мой кайф Я бы так не знал Брат, так. Сережа Это контент называется Я правильно поняла? Yeah. Я видела многих его танцоров Но никто из них не танцует так, как ты У тебя какая-то своя, очень своеобразная пластика Это было Спасибо. очень необычно Молодец, Сережа Дашка, ты победитель, профессионал. Ты должна быть на этой сцене. Большое вам спасибо. Дарюшка, ну ты артистка. Понимаешь? Это просто что-то невероятное было. Это твое дело, и ты должна обязательно заниматься этим. Спасибо вам большое. Шановни судьи, Тепер за правилами нашого шоу ви маєте порадитися, і Олена Шоптенко оголосить ваше колегіальне рішення. Кого з цих трьох артистів ми залишаємо у шоу? Ви маєте зараз сформувати пару. Можна я закрила за. Я так разумею, что вердикт готовый. Да, мы готовы. Мне очень приятно, что такого уровня дети у нас сейчас на сцене стоят. Первый танцор в этой паре будет... Сергей. Спасибо. А, Сережа. Скажи мне, Сережа, а с кем бы ты хотела танцевать в паре? Я раз Даша Волк. І ти прав. Даша Волк це твоя партнерша. Дякую, спасибо, спасибо вам большое. Дашенька, Волк. Ми не хочемо, можливо, засмучувалося. Ти була найкраща. Ти дуже гарно танцювала. Даш, не плач. Ти все одно своя лучша. Біжи до мами. Танцювальною парою у команды Нади Дропеевой стоят Дарья и Сергей. Спасибо, спасибо вам огромное. Штунками шоу маленькі гіганти вже зібралася. Команда Наді Дорофєєвої у повному складі. Це Сергій Місерва, Дар'я, Волк, Галина, Дубок, Софія Альхадіді.